к стене. Готовься, целься, клей! Все, стена для скалолазания готова. Вернем тебя домой. Итак, мотор, твой выход. Мотор поднимается и прыг-прыг-прыг, прямо как супер-пупер-белка. Давай, мотор! Давай! Вот так! Вот птенчик дома. Птенчик спасен. А вот и бетон. Берегись. Он крепкий и быстрый, прямо как супер-пупер-белка. Супер-пупер-белка гладит. Вперед, мотор, полезли! Мотор лезет. Давай, мотор! О, нет! Попробуй снова, мотор. Мы сумеем. Получилось! Уточка! Да, удочка! Вперед, мотор! Поиграем в супер-пупер-белку! Супер-пупер-белка летит! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Прости! Микс, мотор, вы играете в супер-пупер-белку? Да! Мотор делает вжик! Вперед! Ой, ой, ой-ой! Мотор упала! Ничего, мотор, когда супер-пупер-белка падает, то всегда говорит: я поднимаюсь и... Прыг-прыг-прыг! И нам надо прыг-прыг-прыг!